У нас недоросль, кстати, водевилем будет, а не мюзиклом. Но вообще водевиль – это жанр, который забыт. Забыт с 19 века, и практически никто не играет в спектакль. Просто ничего нет. Обычно всегда играли, даже малый театр, в начале серьезную какую-то драму, а потом после антракта шел водевиль. И все знали, что вот в второй части будет водевиль. Это заведено было в театрах, и без этого не обходился ни один театр. А сейчас, к сожалению, жанр забыт, и зря. Потому что, мне кажется, это все очень любопытно и интересно. А водевиль – это набор запоминающихся музыкальных номеров. Мы когда с Александром Борисовичем разговаривали на тему «что писать?», он меня спросил, что надо. Я ему говорю, вообще сейчас популярен мюзикл, естественно. Но мне кажется, из недорослей мюзикла не сделать. И поэтому, наверное, надо писать водевиль. И пьеса написана также. Она написана с сатирической комедией. Просто сатирической, яркой сатирической комедией. Даже еще острее, чем у Ван Визина. Поэтому, когда я начал делать спектакль, естественно, изначально пытаясь сделать тот жанр, который композитор написал. Он написал мюзикл. Но чем дальше я в материал входил, тем все больше и больше возникал водевиль. Вот сейчас я делаю спектакль в жанре водевиля.